Друзья, я приветствую вас на канале Города Мастеров. Если вы смотрите это видео, значит у нас очередной проект, как всегда, что-то необычное и эксклюзивное. Этот мальчишка сегодня будет распиливаться на станке. Делать мы будем из него камин. Собирать будем его, разумеется, из нескольких частей, но все по порядку, как всегда, так что вперед! Итак, вот виновник сегодняшнего нашего события – камин. Занимаемся его облицовкой. Сегодня первый этап. Будем устанавливать верхние панели. Они у нас из 3 сегментов состоят. Это серединка, бока здесь, слева от меня, справа от вас. Так что начинаем. А лестница не нужна? Итак, все 3 части стоят на своих местах. Пока что это только подгонка, они еще не приклеены. Вот, поэтому смотрим на то, все ли сходится как надо. Вот, пока что есть такие вот небольшие щели. С той стороны их уже устранили. Но вот сейчас будем устранять с этой. И еще раз будем ставить, смотреть, что все подходит идеально. Рисунок, кстати, сходится, как мы и планировали. Вот сейчас, если будет видно. Мы на пару минут переключились с объекта на цех для того, чтобы здесь сделать подклейку для нижней полки. Выглядит она у нас следующим образом. Такая вот штучка. Покажу. Склеена будет под 45 градусов, как с углов, с одной и с другой стороны. Вот. Ну и соответственно внизу тоже у нас склейка под 45 градусов, к которой уже будет подходить основная часть камина. Вот, давайте встретимся снова на объекте. Вот, как раз занимаемся установкой нашей юбки к полке. Вот, все это вот так вот выглядит. Собственно говоря, здесь у нас наша юбка будет, потом сверху будет вставать полка. Сейчас пока делаем крепление для того, чтобы эта юбка у нас держалась. Вот, ну а потом уже будем, конечно, ее клеить. Итак, все стоит на сухую, все примерили, все подходит. Теперь можно клеить. И еще один важный момент, как все это выглядит с нижней точки, ну то есть снизу.
Нас интересуют именно углы. Мы плавно переходим к центральной части нашего камина, там, где будет располагаться топка. Конечно же, она состоит у нас из 3 частей. Центральной части 2 боковые. Все это выпиливалось из одной слэбы для того, чтобы, опять же, сохранить рисунок. Слэбы подбирали специально такой длины для того, чтобы можно было... Не ржи, ты меня отвлекаешь. Ты меня отвлекаешь. Слэбы специально подбирались такой длины для того, чтобы не прерывать, опять же, повторюсь, рисунок. Вот, соответственно, смотрим сюда, что мы имеем. Центральная часть и 2 боковые. Вырез будет не делаться просто. Будет делаться не просто вырез. Коллектив принял решение усложнить себе работу в цеху и упростить ее, соответственно, на объекте. Что я имею в виду? Топочная часть будет вырезаться, и внутрь должна идти также подклейка под 45 градусов. Все это будет выпиливаться и склеиваться в цеху для того, чтобы уже на объект привести максимально готовое, склеенное, собранное изделие. Вот, и, грубо говоря, просто соединить все 3 части между собой. Ну что, вот так достаточно быстро центральная часть камина оказалась на своем месте. Вот можете все видеть вживую, боковины, середина и внутренние откосы. Мы приступаем сейчас к примерке нижней полки. Она у нас уже вырезана. Новая, старая. Вот. Смотрите.